Четвертая десятка, 10 минуток. Четвертая десятка, четвертая десятка. Да, начали мы 31-ю десятиминутку сегодня. Пам-пам-пам. И сегодня, на самом деле, хотелось бы поговорить, немножко порефлексировать с самим собой и немного в кадре себя почувствовать сторителлингово м, по поводу страхов и убеждений всяких разных. Страх потери. Замечательная история. Короче, где-то примерно пару месяцев назад, может быть, даже месяц назад, короче, сравнительно недавно у меня в башке укрепилось убеждение, что успех в любом деле, он состоит из огромного, колоссального количества факапов. И то, что факап, ошибка, их не нужно бояться. И ты просто делаешь, анализируешь, делаешь дальше. То есть твоя задача как можно больше обосраться. И в этом океане жидких фекалий ты плывешь на лодке, пытаясь вот этот вонючий ветер схватить парусом. И, соответственно, после того, как ты перестаешь воспринимать вот эти вот ошибки как ошибки, а воспринимаешь их как опыт, как раз-таки после этого вот эта метафора фекальная, коричневая метафора, она превращается в чистое, в чистую воду, короче, в максимально кристально прозрачную. Ты понимаешь, что, ну, ошибся, да, ну, ладно, хорошо. Ты просто плывешь дальше, ловишь парусом воздух уже чистый, ароматный, свежий, воздух, которым полноценно дышать хочется, полной грудью, наслаждаться этим. И это здорово. Вот. И вот, собственно, на фундаменте вот этого всего, на фундаменте твоего опыта как раз-таки и появляются навыки, умения, знания, достижения, смысл жизни, да, какой-то процесс, который тебе по кайфу, состояние, которое тебе нужно непосредственно. Вот. Но вчера, даже, наверное, сегодня с утра мне пришла в голову мысль о том, что м, этому убеждению немножечко мешает, вернее, на проверку берет, так сказать, это убеждение мысль немножечко другая. Это что-то вроде страха потери. То есть, например, сейчас, да, у меня какие-никакие результаты, по моим меркам, достаточно хорошие, пиздатые даже, я бы сказал. Тьфу-тьфу-тьфу, в рамках, собственно, просмотров тех же самых, и это здорово. М, Но тем самым тебе страшновато тестировать другие какие-то форматы. Тестировать другие форматы, а, тестировать другое, потому что у тебя есть ощущение, блин, а вдруг мне просто повезло, а вдруг то, что я наработал, я потеряю, а вдруг тестировать не надо, и надо просто продолжать в таком же формате, а вдруг, но тут другой момент вылезает. Если тебя м, этот формат всецело устраивает, значит, его делай. Ну, просто так для фана можешь периодически какие-то другие заряжать варианты. Но на поток оставляй тот, который работает полноценно. Но если все-таки чего-то не хватает в этом самом формате, ну, наверное, дорабатывать надо, это же логично. То есть одну грань ты условно, а, одна грань у тебя более отполирована, чем другие, и это хорошо, это здорово. Но надо и другие грани полировать. И в целом разумно. Но
тут вылезает немножко другой момент. А что если я начну полировать другие грани, в том числе, и вот эта изначальная грань у меня замутнится, и качество полировки других граней, оно будет хуже. Опа, интересно. И что тогда? Слушай, да нет, это в любом случае опыт. В любом случае опыт. И эти самые факапы это тоже опыт. Да, думаю, так оно и есть. Случился катарсис, да, озарение. Откоучил себя. Хотя это скорее саморефлексия все-таки. Слушай, да, на самом деле страх как будто бы и исчез, этот самый страх потери, страх провала. Потому что, опять же, резюмируя основной тейк, самый такой важный, это если тебя все устраивает, то зачем что-то менять? А если не устраивает, то менять придется. И во время изменений будут факапы, будет опыт. И этот опыт позволит тебе совершать все меньше ошибок, все больше правильного, все больше, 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 потом, и я научился. Ну, в любом случае, обучение это процесс непрерывный, это процесс именно. Но научился я здесь под этим глаголом понимаю, но научился под этим глаголом я здесь понимаю, вышел на определенный уровень этого самого процесса, на котором, который можно назвать в какой-то степени успехом. Да, определенно. М, Код начал активно действовать, активно саботировать мою запись 10-минутки, что-то его не устраивает, что-то ему не нравится. Маленький саботажник. М, Это приятная мысль, приятное убеждение. Если нравится, то не меняй. Если не нравится, то менять придется. Придется, глагол немножко не тот. Хочется, вымученное хочется какое-то. Хочется менять. Видишь, не хочется, нахрена. Не, подожди, все правильно. Хочется менять. Да. Если все устраивает, то зачем менять? А если не устраивает, то поменять хочется. Да. Это определенно верное решение. Это какой-то сюр. Сэр, завязывайте, пожалуйста. Что ж, на самом деле даже хочется закончить на этом 10-минутку. Потому что, ну все, я решил вопрос саморефлексивно. Но знаешь что? Надо немножко разогнаться, потому что я ушел в себя, и это помогает формулировать мысли, помогает бесшовно более или менее мыслить. Это хорошо, это нравится, но надо разогнаться немножечко с точки зрения энергии, внутренней, с точки зрения того, что тебе что-то хочется сказать, сделать, и вот это вот все. Поэтому, да, продолжаем разговаривать. Время 9:30. Осталось 30 секунд. Ну, в принципе, уже можно тогда и закругляться, я думаю. Благодарю тебя, благодарю 10-минутку, благодарю себя, благодарю этот замечательный, потрясающий марш кошачий. Благодарю камин сзади, благодарю телек, благодарю микрофон, благодарю держателя телефона, благодарю
телефон, я благодарю то, что у меня в квартире тепло. Боже мой. Да, как-то так. Благодарю мир. М, Люблю благодарить. Приятное ощущение. Что ж, это была 31-я десятиминутка. Хорошего дня. Пока-пока.